Хочешь построить бизнес? Сделай первый шаг. Пройди секретный курс. Заходи на простор.бз. А вы что, смотрите меня? А что вы меня смотрите все? А, уже началась вторая трансляция. Ну, знаете, э, пока вы тут... Э, пока вы подождали немного, я съездила в поликлинику и увеличила себе э, грудные, да, грудные молочные железы увеличила. Вот. Э, так что теперь я больше похожа на женщину, вы думаете, да? Я съездила в поликлинику, мне увеличивали. Что вы меня спрашиваете? Съездила. Сейчас такие технологии. Да. В общем, давайте я предлагаю конкурс. Если вы набираете в два, в два раза больше лайков, то я покажу вам свою грудь. Хорошо? Давайте, я слушаю вас. добавляемся. У меня есть новые технологии телепортации. Я могу переместиться в поликлинику. Мне увеличили и все. Все хорошо, жизнь в порядке, все хорошо. Вот, давайте присоединяйтесь побольше людей. Будем лайкайте побольше, лайкайте, лайкайте. И потом я покажу вам. Что под майкой? Задавайте вопросы свои. Задавайте вопросики. Андрей, тебя зовут. Ты где? Ты где? 90 Ты где? Спрашивают, ты где? Уже восемьдесят. Восемь. А, мне нули что-то мерещится а у тебя подков, подков? Да что вы мне ерунду спрашиваете? Это мое натуральное все с рождения. Ребят, если вы Сколько там лайков у тебя сейчас? 190 с чем-то тысяч. Набирайте 200 тысяч лайков, и я покажу вам м -м, под майкой, что у меня. Да-да-да. Лайкайте, лайкайте, добавляйтесь, зовите друзей. Вы не можете такое пропустить. Что мы? Просить, просить, рассказать, спросить. Может рэп зачитать, что ли. Ну, я не помню там. Мы там писали с, с моим воображением, писали. Писали, писали, да не, не дописали. А, в общем, такой случай. А, сидим мы с пацаном у костра, жарим сало, жарим сосиски и хлеб. И вот костер разгорается очень сильно, сильно разгорается, из-за угла выезжает фура и тушит костер. Вы можете такое поверить вообще, что это такое было? Мы были в шоке. Мы подали в суд, в суд на этого, на этого водителя от трамвая этого своего, который задушил нам костер своими шинами. Затушил и все нагло, нагло. У него нет наглости, то есть совести в мозгу. Его как родили такой наглый остался. Сама ты псих, сама ты псих, сама псих. Вот так вот. У меня есть еще одна история там. В общем были мы с, с с моей черепашкой на природе. Я рассказываю историю, понятно вам? <смех> <смех> рассказываю историю. Были мы с моей черепашкой на природе, и мне черепашка говорит, а давай мы спасем мир. А я говорю, а как мы спасем мир? А он говорит, а мы ограбим магазин. Я спрашиваю, что ты несешь? Какой магазин? Как это мы спасем мир? А она мне говорит, так мы открадем магазин и раздадим бедным еду. Я говорю, тебе нужно психологу, черепашка. Это очень смешная история. Все смеются, а вы без чувства юмора. Я смотрю. Ой... Молочные железы такие большие, большие. Что, что ты смеешься? Что ты смеешься? Ребят, все, заключаем договор. Вы набираете 200 тысяч лайков. И я покажу вам грудь. Говорят, уже 200 тысяч лайков. Да не езди. им. 300 тысяч лайков. Вот не, я не верю вам, нет, там 200 тысяч лайков. Я вам не верю. Не верю. Не верю. Не верю. Не верю. Ребята, в общем, давайте так. Скажите, давайте, ну договор, договор. Если вы построите дом, вот целый коттедж, построите своими руками, вот договор, честный договор для юридического лица. Вы построите дом, частный дом своими руками. Ой, а тебя спрашивают, у тебя вопрос задали тебе. И детственник спрашивают. А нет. А он говорит нет. Да он шутит! Просто поверили, Ой, шутники! Кто-то в зеленом говорит, что обиделся на себя. Все, я сказала, он тоже обиделся. Потому что ты обиделся. Так кто-то в зеленом на тебя обиделся. Скажи, Катя, не обижайся. Катя, не обижайся! Ну, Катя, не обижайся! Но он не со зла. Ка. Вы кто? Воробушек. Да вы кто такой? Какой воробушек? Сейчас зима. Какие воробушки? Зимой не бывает воробушки. Воробушек. Не бывает зимой воробушков. Нас смотрит шесть человек. Показывай, грубо 200 тысяч оно 200 тысяч уже? Где твой молочный жир?